Короче, на рыбалке на ВДНХ пока что ничего не поймали, ничего не ловится. Но все впереди. Камила что-то сматывает удочки. Что-то у нее сорвалось, да? Улова пока что вообще нету. Ни одной поклевки. Ты рыбачка, я рыбак. Ты на суше, я на море. Мы не встретимся никак. Камила поймала рыбку. Вот это да! Да сейчас отпустим. Ишь, Юпитер. Можно переднюю панель только снять. Вот это ветровик. Будет красивее выглядеть. Стопаков и поворотников нет. Едет. Все прикольно. Вот, вчера покрасили пол гаража. Собирается на концерт Максим. Нет, не собираешься? Собираешься. Нарядная вся такая. Идем на концерт Максим. Не знаю, что нас ждет, но я думаю, что будет все круто. Камила, твое впечатление? Надеюсь, нас не задавят. Да, будем в слэме долбиться. Давайте. Следующее включение.
Сурдоперевод. Да, сурдоперевод, сурдолог, переводчик сурдологический и живой звук.